Всем привет! Всем привет! С вами Саня и Димон. И с нами где-то там май. Мы пропали на 5 дней, извините, но я там вроде бы говорил, что я заболел. Я вот планировал вчера, но вот сегодня у нас Пасха. Всем как раз Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Все. У нас тут на фоне велики. Давно уже у нас на канале этих великов не было. Вот еще рыжий. Я думаю, надеюсь, его видно. Но я там смотрел, вроде бы видно. Я надеюсь, что вам понравится этот формат. Ну, я, наверное, не буду делать подсъемы на велосипедах, но я попытаюсь. Этот в шоке, потому что в основном это будет его телефон. Но как-то так. Короче, у нас там собака радостная бегает. На улице очень какая солнечная погода. На Пасху людей очень много. Там машина стоит, вот тут машина стоит. Ну, короче, за кадром нет. Короче, вот у вас появились иконки тех видео, которые с Алмазкой участие. Как мы не дошли к Алмазке, как мы пришли к Алмазке. И там даже есть видео, там, где мы пошли... Там, где мы полили шашлык. Самое первое видео на этом... Стоп. Как мне это уже достало? Почему я говорю неправильно? У вас есть еще вот повтор сейчас будет там, где я говорил. Сидим на костре, вот наши уже... Так, а вот теперь послушайте внимательно, что я говорю вот в этом видео, которое вы сейчас смотрите, а не про старые там с сосисками. Полили шашлык. Ну вы поняли, немного у меня с формулированием слов плохо. Ладно, не буду вас отвлекать от самого видео, извините за отвлекание, продолжаем смотреть пасхальное видео. На канале, это тоже было на Алмазке. Короче, мы сегодня едем на Алмазку. Этот, конечно, в шоке, он не верит, что это будет, но мы едем на Алмазку сегодня. На Пасочку отметить с вами, это будет пасхальное видео. Ну, я его так назовем пасхальное видео, тут никаких там пасхалок, пасхальных яиц не будет. Взяли немного перекусить, потому что у нас давно такого не было формата. И может будет костерчик. Да, Дима? Да. Ну, короче, все тогда. Сейчас включимся, как мы будем собираться. У нас за кадром там сумка лежит с пауэрбанком, зарядкой, ключами от квартиры, с подзарядкой для нашего микрофона, для моего телефона. Там еще лежит рюкзак с нашим перекусончиком. Ну, все тогда. Может, сейчас будем... Я вырезал звук, чтобы вам не спойлерить, что он пернул. Да. Идиотина, потому что это не спойлерим. Короче, сейчас мы включимся, как мы будем собираться. Так, вот мы переключились ко мне в руки. Велосипед раз, велосипед 2 и рыжий. Короче, вот у нас тут, вот там, где мы сосиски жарили. Вот, короче, сумка с нашими оборудованием. Ее одевает Дима. И вот наш рюкзак покушать. Одеваю я. И вот наших 2 велосипеда. Ну, короче, мы сейчас вот так вот выезжаем вот туда. И вот туда по дорожке на мазочку. Я не знаю, будут ли подсъемы. Я телефон далеко не буду убирать. Может, буду делать подсъемы. Главное, чтобы он его не разбил. И что-то там говорит, но я скажу, что он сказал. Главное, чтобы я его не разбил. Ну, все тогда, короче. Сейчас включимся тогда. Наверное, включимся. Кстати, ну... Кстати, что-то, ну... Поехали на Алмазку, рыжий. Громче говори. Поехали! Короче, он сказал, поехали, если я четверка не услышал. Всем пока. Так, короче, я буду без четверки, как громко говорить. Вот, я сейчас еду на велике. С такой медленной скоростью, чтобы хоть какие-нибудь сделать подсъемы. Вот мы сейчас едем по тропинке в сторону Алмазки. Там я вижу дерево упавшее. И еще спереди рыжий едет. Вот, наверное, будут иногда вот такие подсъемы. Кстати, я думаю, вы видели, как Дима упал. Идиотина. Вообще водить не умеет. Дима говорит, что он не знает, куда ехать. Ладно, короче, включимся в следующий раз. Сейчас будем разбираться, как отсюда выехать. Все, всем гудбай. Так, вот продолжение. Как я еду на велике. Я думаю, по некоторым кадрам, те, кто смотрели, может, это место очень знакомое. Мне приходится орать на все горло, чтобы было меня хоть как-то слышно. Потому что еще четверку включать я не могу. Так что, вот мы сейчас едем по такому классному солнечному лесу. Я думаю, бы рыжий дал бы тоже положительных комментариев. Вон ландыши, вон собака бегает. Вообще четко. Скоро мы выйдем еще на поляну. Про Пасху я забыл. Пасха классная, надеюсь, будет. Планируем еще кастинг замутить. Все тогда.
Включимся на поле, скорее всего. Так, вот мы включились на лавочке в поляне. Я успел только шорт записать, но я его показывать не буду. Тут такая погода классная, это капец. Я сейчас говорю с четверки, потому что тут ветер на капец. Вот рыжий еле не задохнулся. Вон собака в тенек пытается забежать. Ей вообще жарко. Сейчас посуну телефон, вы послушайте, как она дышит. Короче, он задыхается, захлебывается, все сразу. Мы, короче, тут минут... Вот что там говорит, короче, мы, короче, сейчас где-то 15 минут посидим, отдохнем сами. Собаке дадим отдышаться, дадим воды немножко ей. Вон, видите, она просится в тенек, короче. Сейчас мы ехать не будем. Не знаю, были тут у нас видео или нет с этой карты. Ну, короче, ее разорвали. Так, ладно, все тогда. Включимся, когда мы будем либо отъезжать, либо что-то рассказывать. Все. Всем гудбай. Так, сейчас пока собака не видит, надеюсь, меня слышно. Ну, вот, блин, он только что так лежал в ямке, классно, смотрите, куда-то побежал. Май! Иди в яму, иди сюда. Иди сюда, иди сюда. Ну, он в этой яме лежал. Давай, что вы подели? Что вы подели нам? Вот такая природа, вообще класс. Прошло буквально минуту с последнего кадра. Надеюсь, меня слышно! Буду орать на весь лес! Зато, кстати, будет хорошо рыжего слышно. Я не знаю! Ну, его намного лучше, чем меня слышно. Да, Май? Ладно, попытаюсь заснять, как он будет хренью страдать. Ждите кадра. Буду его выжидать. Он в траве там бегает. Так, короче, он и тут у нас под теньком под лавочкой уселся. Короче, не получилось найти те кадры, как он вот там в ямке лежал. У нас, кстати, велики по закону домино упали. О, пока говорил, лег. Посмотрите, какую позу он лег. Вот, блин, смотрите, только его снимаю это. Вот, смотрите, на бок ложится, да? Ага. Короче, все тогда. Я попробую еще сфоткать. Может, вы увидите пару фоток за место видео. Так, вот мы, короче, буквально проехали полкилометра с того места, там, где мы начали. Я забыл снять, вон там наша собака. Вот какое-то тут деревцо. Я говорю с четверочки. Мы калмазские чуть-чуть. Вон трубу видно. Я приближения не смогу взять, у меня микрофон. Мы в шоке, дорогу перепахали. Она теперь вот какая искореженная, уничтоженная. Мы, короче, еще встали на привал, во-первых, чтобы вам поговорить немного, поснимать. Вон я, короче, положил велик, потому что он от ветра падает. И, короче, ну, чтобы рассказать, что с дорогой, ну и, во-первых, потому что собаке надо отдохнуть, она вообще, у нас воды нету, оказывается. Надо теперь будем подольше отдыхать, потому что собаке надо дышать, потому что сдохнет он у нас от жажды. Нам это не надо, так что пускай отдыхает, отдыхивается, одышку восстанавливает. Сейчас давайте подойдем к рыжему, комментарий попросим. Что? Ну, скажи что-нибудь. Эх, у нас нет воды, песику плохо, ну вот мы отдыхаем. А вот наша собака. Что это было? Ого, она... какой-то звук был, какое-то что-то резиновое было. Может, деревья скрипят? Ого, я не знаю, что это было. Ладно. Ну ладно, мы тогда постоим, может еще будут подсъемы с подъеханием. Ну, подъеханием. Это у меня обозначает, что я буду ехать на велике и вам снимать. Ну что тогда, мы сейчас тут, может, еще постоим. И будем выдвигаться на Алмазку, потому что нам надо подольше, нам подольше надо отдыхать. Нам, да мне вообще все равно. Я, типа, мы так медленно едем, а вот собаки нет. Он специально еще начинает убегать, как будто мы будем сейчас разгоняться. Ладно, все тогда, включимся в следующий раз. Так, звук с четверки. Вот такой у нас прекрасный лес. Мы буквально чуть-чуть отъехали. Собака в шоке. Я в шоке. Дима в шоке, вон я так слегка покажу, Димин велик в шоке. Мы чуть-чуть проехали буквально и поняли, почему спаханная земля. Дима, это обидно? Угу. А тут столько деревьев было. Ну это без комментариев, я думаю, Вон по вот этой земле маленькая понятно. Вот я сейчас вам покажу, вы посмотрите. Лес горел, А вот почему тут людей нет теперь. ты посмотрите. Вы посмотрите, елочки эти позасыхали. А когда мы тут последний раз были, было все так прекрасно. Да. Как вот это было.
Вот что земля перепахана, чтобы они перепахали, чтобы оно дальше не пошло тут, на вот этот лес. Вчера скинул видео. Мне вчера мой друг скидывал видео, как пожарка в лес едет. Он хотел за ней проехать, в сторону Алмазки ехал. Ну, теперь более-менее картина представляет, почему лес погорел. И, скорее всего, мы уже даже костер не будем палить, потому что, ну, я не хочу, чтобы случилось это такое. Ну, мне жалко лес. Вы посмотрите, ну, тут уже, ну, это видно, что не вчера было, и не позавчера, но это уже давно было, но пожарка вчера ехала. Может, проверять, не знаю. Ну, потому что, судя по траве, которая уже выросла, новоросшей, ну, я не знаю, как это сформулировать, ну, короче, то, что новое выросло, вот эти сорняки, оно уже давно, потому что, смотри, природа начала, это как раны заживать начали, вот. Она уже нарастила тут травы. Ну, я же тебе говорю, трава начала нарастать. Ну, может, вчера проезжали смотреть, либо где-то уже опять лес горел. Короче, природа начала заживать, но вот такой след от этих деревьев, которые тут остались, это все под вырубку. То, что уже желтое, это вырубать. Ну, тут есть, но может оно высыхает. Ну, короче, тут вот эти все засохшие деревья, он там что-то говорит. Вот эти все засохшие деревья, это уже спокойно можно на костер пускать. Это все, оно умерло, засохло. Ну, то сколько разжога, Дима, хоть если четверка не записала. Ладно, короче, Дима что-то там говорит, у вас не слышно у него, я уверен. Короче, все тогда, не будем сейчас от этого долго мутить плохое. Давайте, короче, ехать на Пасху. Я немножко, настроение упало после этого. Ладно, я, короче, на велик. Сейчас, наверное, поговорим на велике, без четверки. Все, давайте. Как я вам и обещал, звук без четверки. Переключились ко мне в велик. Вот такой вид справа, вот такой слева. Я, конечно, не знаю, что я поснял, потому что я смотрю на дорогу. Вот, перепаханное все. Ну, блин, я не знаю. Я даже комментировать не хочу, но это обидно. Не, кстати, смотри, они еще кусок спасли. Вон, там есть перепахано, и еще кусок спасен. Ну, блин, я помню, мы месяц назад с другом тут ездили с Димой. Все целое, живое. Вот как должно выглядеть было. А теперь как это выглядит. Ну, короче, вот они еще перепахали. Я даже остановлюсь. Смотрите, вот они вот тут перепахали. И вот тут они оставили все в живых. Но вот такой кусок, сгорел. Ну, это обидно. Ладно тогда, Дима там уезжает. Я тогда без подсъема, без комментариев. Включимся, наверное, уже где-то ближе к Алмазке. Ну, все тогда, это обидно. Так, вот мы немножко обиженные. Без четверки приехали на Алмазочку. Мы, короче, первое, что увидели, это какую-то лестницу кто-то прибил. Ее тут раньше не было. Для меня. Это раньше не было. И, мы, решили заглянуть в воду, какой тут уровень. Я не знаю, будет на камере видно. Вон, Май пытается попить, он уже тут так нормально посербал. Вон, видите, рыба, короче, она еще и живая. Вон, у нее кровь идет. Ее как будто кто-то повредил. Либо как будто она после рыбалки взяли ее, скинули в воду. Но здесь никого нет. То есть она живая, я вижу, как она ртом двигается. То есть, типа, она стекает кровью, но мы ничем не поможем. Вон, Май. Рукой достать чисто? Да не, я не хочу. Ну, короче, вот тут пень у нас есть, когда там его сюда ставили. Ну, слышу, собака хавкает на той стороне. Ну, вот такая алмазочка. Вот, короче, сейчас вот какое-то быдло тут было. Там пляж. Пока я не вижу людей купающихся. Ну, конечно, еще вода не прогрелась. Как бы май. Ладно. Я имею в виду, Дима, не дразни собаку в воду. Сейчас тогда засниму пару шорцев. Так, звук без четверки. Рыжий, ну как тебе алмазочка? Нормально. Ну, конечно, еще есть обида за то, что там лес сгоревший и рыбка лежит в воде. Да. А что собака скажет? А он хочет воду. Мы уже сколько раз его говорим, Май, не прыгай. А он, смотрите, метится к воде. Ну, даже чихает уже, как бы поплавать. Смотрите, лезет и лезет. Май, иди сюда, говорю, иди сюда. Короче, сейчас тогда мы все-таки решились, вот здесь запалим кастрик. Он будет безопасный, я уверяю, не будет как вон там, где-то там, то что лес горит. Почему? Потому что у нас есть запасной выход. Во-первых, тут гореть практически нечего. А если начнет гореть, то мы просто так палочкой или ногой вот так в воду и пошуршали. Ладно, короче, Дима, иди с собакой, за палками. А я пока буду снимать распаковку, что у нас в рюкзаке. Все, давай, Рыж. Удачи тебе найти нормальные палки. Так, короче, вот вы видите, как рюкзак, короче, я пытался как-то поставить более-менее, типа, от первого лица. У меня тут Рыжий, который чуть-чуть палок принес, вон их там видно на рюкзаке.
Короче, я попрошу Рыжего, чтобы он мне служил как оператор и держал возле рта телефон. Так, вот, короче, моих 2 рука. Сейчас еще раз поправлю 4. Приходится Рыжего использовать. Так, сейчас мы будем смотреть, что мы привезли. Я надеюсь, более-менее я покажу. А ну, штатив чуть поверх. Может, как для начала слава. костер разживем? Дима говорит, костер разжечь. Не, мы сначала распакуемся, чтобы ничего не помять. Короче, я очень аккуратно пытался привезти кое-что. Конечно, вы не будете видеть распаковку полную. Ай-яй-яй. Я вижу, она помята слегка. Ну, сейчас, подождите, заела рюкзак. А, молнию заела. А что ее заела? Капец, смотрите, молнию заела. Первая, это самое главное, традиционная. Она, конечно, чуть колхозная, но и помялась, но она очень вкусная. Первое, что это паска. Вы посмотрите, ну видите, она уже помялась тупо, потому что в рюкзаке была. Ну, в принципе, если вот с такого ракурса смотреть, она более-менее. Так, ладно, значит, мы пока это на задний план аккуратненько поставим, чтобы не упало. Майя уже там нюхает. Так, что у нас следующее? Ну, это, конечно, не из еды. Ну, сейчас я аккуратно достану. Это колонка. Это быстро, потому что оно не надо. Так, я ее выключил. Так, сейчас мне Рыжий помогает достать. Следующий, это какой-то контейнер. Если честно, я сам не знаю, что там. Это не я упаковывал. Сейчас давайте, я не знаю, как это открыть. Сейчас аккуратно. Опа. Так, давайте посмотрим, что там у нас. А у нас тут, о-ля-ля. Саня, У нас тут, смотрите, традиционные эти, как они? Мяски тушеные. И смотрите, еще у нас тут Дима говорит, что-то с этим аккуратно. Тебя это слышно на 4, так что не шептись там и молчи. Вот колбаса. Май, смотрите, вот собака, нос уже свой сует. Ну, короче, колбаса и мяско. Понятно, к паске. Так, берем следующий контейнер. Ну, я думаю, вы должны знать, что там, по-любому. Открываем его. Это яички на пасочка, смотрите, желтые. 2 синих, 2 желтых. И смотрите, еще какие-то уже раздавленные слегка маленькие яйца. Я не помню, как они называются. Перепеленные. Перепеленные, наверное. Ладно, все. Закрываем. Ну, вроде бы еще у нас что-то там есть в рюкзаке. Так, сейчас давайте. А, камера клинит. Эх, опять. Коллекция увеличится наших приколов, точнее моих. Послушайте. Ну и больше я не включусь. А, камера клинит. Так, о, я вижу пакет какой-то. Достаем. Все, рюкзак у нас пустой. Вот еще пакет. Ну, это, походу, напиток чисто. Ну да, смотри, салфетки с стаканчиками зелеными. И еще внутри у нас сок. Так, надо отвернуть, компанию закрою. Вот, сок. Какой? Яблочный сок. Ну, все, в принципе. Пакет-то пустой. Это для того, чтобы еще что-нибудь, мусор запаковать хорошо будет. Ну, сюда. Что, сейчас будем разводить кастрик, да, Май? И да. Рыжий. Надеюсь, его было слышно. Все, давайте. Звук без 4. Вот сейчас наш Димка наламывает палочки. Вот собака зачем-то следит, походу уже ждет, когда мы будем уже употреблять. Ну, паска помялась, но более-менее будем давать кусок паски Маю, да, Май? Вот, короче, наша дрова сейчас такой мини-кастрик замутим. Но мы здесь, Дима, не будем полить, где-то вот здесь, потому что слишком близко к пню не надо, вот да? Тут полить будем? Не, дальше, где-то здесь. Вот тут? Да. Ты угораешь. Вот такой у нас, видите, я сейчас встану. Вон какие-то там трубы, сейчас зум включу. Вон какие-то там трубы, ТЭЦы. Короче, вид атмосферный. Короче, мы планируем, ну как мы, я опять скажу, типа я планирую на 70 подписчиков, нам осталось целых 4 человека, подписывайтесь, да, после того, как отметится цифра 70 подписчиков, я надеюсь, это скоро будет, потому что у нас уже 66, когда будет 70, мы сделаем видео с Маем пранки, да, Дима? И может у нас еще будет там, где мы будем купаться. Может, там мы идеи будем купаться, скорее всего, за этот год. Мы должны так достаточно видео снимать. Будут скоро утренние прогулки теперь, потому что я уже, по голосу выздоровел. Я надеюсь, меня слышно на Димином телефоне. Короче, Дима пока раскладут дрова. Мы на 70 подписчиков планируем записать пранк с собакой. На 80 вообще уже надо какое-то видео отпадное делать. Я еще планирую на 75 сделать. Так что давайте 70 пранк с собакой, и на 70 еще какое-то видео с собакой. А на 80 мы, может, если будет как погода, поедем купаться, да, Дима? Или у нас еще будет рыбалка скоро. Да, и будем рыбачить на Москве. Ладно, все тогда, Дима, раскладывай. Таймлапса не будет, включимся, когда уже будем делать позже.
Так, вот включение, звук с 4. Вот наша собака. Вот уже то, что мы нахалабудили, да, Май? Точнее, я нахалабудил. Ну, короче, он и халабудил, и вот еще чуть-чуть собрал, он уже сразу все закинул. Вот сейчас мы будем вот это поджигать. Тут такие маленькие кустики есть, вон там салфетка лежит, которую мы будем поджигать. Вот наш пир на весь мир. Там колонка, мой телефон, яйца, колбаска, мяско, сучок. Так, вот наш велик. Там в сумке зажигалочка. Сейчас достану зажигалочку. Подождите-ка. Отлично. Сейчас одной рукой это делать. О, нормально. Так, вот, зажигали. Идем полить кастрик. Идем полить кастрик. Ну что, ты, рыжий, готов? Да. Он говорит, да, если было не слышно. Так, пенечек. Все, поджигай. Так, рыжий говорит, поджигай. Так, зажигалка что-то пердит. Так, главное, чтобы газика было. Опа. Пошла. Пошло. Надо прикрывать его ответ. А ветер не дует на него. Все, чики-пуки, еще костер замутим. О, все, попер кастрик. Я отойду, пожалуй. Вон у нас кастрик пошел. Так. Ладно, извините, сейчас не время подснимать костер. И сейчас, чтобы зажигалку не потерять, сумочку. Все, пошли смотреть на костер. Май, пошли, костер. Что, все хорошо у нас? У нас пока все хорошо? Да. О, нет, слышь, все хорошо, прям у нас вообще по полной. Ну что, скоро... Ой, задымили. Ой, как хорошо пошло. Теперь надо еще за дровами ходить. Ну что, рыжий, это пир на весь мир? Он говорит, ой, хороший у нас уже кастрик замутился. Класс. И у нас еще на фоне озера. Это вообще класс. На природе там что-то чайка делает. Сейчас я попробую подснять. Где она? Сейчас. О, вон она, вот, смотрите. Извините, зум вообще. Дима говорит, что там ема, там чайку я подсъемываю. Дима говорит, что быстро загорается. Конечно, тут ветер и сам обдув идет вообще ядерный. Ой, тепло пошло. Вон собака за кадром в шоке. Наши там велики лежат. Кстати, мы каких-то людей в первый раз встретили спустя уже почти час, как мы здесь находимся. Ну, буквально 40 минут. Сколько сейчас время? Время уже, много. 16:21. Давай уже кушать будем. На меня что-то капнуло. Вода. Ни хрена себе, вода стреляет. Что, давай хавать уже. Дима говорит, пора хавать. Ай-яй-яй. Так, Костерчик есть уже. Дима говорит, костерчик есть, потому что я уверен, что на 4 не слышно. Так, вот сейчас будем делать наш пир на весь мир. Вот костерчик у нас идет, вообще класса. Там какой-то пляж, псина не в дозормении. Короче, классно. Так. Дам. Короче, уже почти, 4 часа дня с половиной. Я долго так почему-то считал. Ладно, тогда включимся к нашему пиру на вещему миру. Какую-то хрень я формулирую. Ну ладно. Так, вот мы за кадром немного сходили за дровами, подтопили кастрик. Вот такой у нас четкий вид, звук с 4. Будет пир на весь мир. Короче, вот наш весь пир на весь мир. Короче, пакет для мусора, 2 стакана, сачок, мяско, яички, паска. И, короче, я пока шел, вспомнил, что мы еще кое-что отсюда не забрали. Так, сейчас, извините за такие подсъемы. Опа, сейчас, подождите. Я думаю, вы догадываетесь, что это. Это нож для паски. Пока полежит, так тихо, чтобы не испачкать, полежит в полотенце. Ну, вот такой у нас кастер. Он с меня дует, и чуть в озеро не пошел. Сейчас бы было подсъемы мокрой ноги, да и вообще купание здесь, когда мы планировали это на 80 подписчиков. Ну что тогда, Дима, будем начинать пир на весь мир? Да. Ну что тогда? Конечно, мы не сможем какие-то супер подсъемы сделать, будем, оператор на оператора. И, наверное, мы сейчас будем без 4, потому что держать камеру, резать и звук сделать это сложно. Так что мы сейчас будем звуком от Диминого телефона. Короче, я это не продумал. Ветер дует прям на нас, подсними. На оператора напали. Дима, меня снимай. Короче, вот наш нож. Берем паску тогда. Тут такой ветер, это вообще. Сейчас возьмем самого главного, пасочку, вот тут ее поставим. Вот открываем как хлебушек.
Вот здесь. Ты нормально снимаешь там? Снимаю паску только. Так. Это мусор. Мусор! Дима, мусор. В пакет. Ой-ой-ой, какая она сочная. Тут такой Посними жар. паску. Вкуснятина. Так, сейчас теперь бы ее аккуратно достать. Подержи нож. На природе отмечаем Пасху. Я не могу, я сейчас ничего не вижу. Дима, что ты там снимаешь? Я... Ой-ой-ой, у нас Пасха развалится. Помогите. Люди добрые. Почему такой жар? Май, Емодымка пошла. О, вроде что более-менее. блин, ну она немножко помята. Ну, Май! Ема, она огромная. Да. Так, вот у нас подставочка для нее. Вот ставим нашу Пасху помятую. Трава еще мешает. Так, ты надеюсь, там нормально ж снимаешь? Ты. Снимаю только пасочку. Так, ну давайте тогда сразу начнем с напитка. Так, салфетка для вытирания вот сюда. На колонку стоять, куда вы? Вот сюда засунем. Так, у нас их два. Один уже с пеплом внутри. Дима что-то не снимает. Вытряхиваем мусс. Пепел отсюда. Все, нормально. Емодымка. Так, а как мы будем наливать? Давай тогда нож сюда, будешь держать один стакан на камеру. Это пока мы поставим. Я снимаю только стакан. Нормально снимаешь, чтобы я смог типа прям на кадр залить. О, сок-то новый у нас. Так, что, нормально снимаешь? Да. Подожди, у тебя мошка какая-то. Да, мы нормально, половина есть. Так, ну что, теперь берем. Кто-то уже там на пляже орет. Давай, подожди. Следующий. У нас кострик затух уже. Да, все равно, пускай уже тухнет, мешает. Так, следующий раз. Готово, все, закрываем. Так, ну что, Дима, давай попьем. Давай. Ну что, Дима? На. Давайте я буду снимать, потому что он не умеет. Ну что, рыжий, Христос воскрес? Христос воскрес. Что? Ой, воистину воскрес. Заново давай. Христос воскрес. Воистину воскрес. Христос воскрес. Воистину воскрес. Христос воскрес. Воистину воскрес. Ну все, давай чокнем. За Пасху и За за вас. Пасху Вам и тоже за вас. чок. Все, пьем. Я уже плачу. Ой, да. Костер мешает только. Ну, короче, мы его попалили, хай тухнет. Так, ну что тогда, продолжаем пир на весь мир. Сейчас я поставлю аккуратно. Так, ну что, давайте покормим собаку мясцом нашим. Короче, давайте сейчас разберемся с костром, мы его сейчас потушим, может еще разжжем. Все, давайте. Так, вот мы разобрались немножко с костром. Ну что, он же лучше стало? Так Майя нашу Пасху нюхает. Что лучше стало? Но он все равно дует. Ну что тогда, время покормить собаку, да, Май? Угу. Ну тогда перед этим сейчас я запишу немного шортс. Это не реклама, просто шорт запишу. Так, конечно, я в шорте уже собаку покормил. Вот повтор там, где он именно ест. Вот, нормально. Раз. Ну что, Май, держи. Слушай, как тебе Пасха? Вот еще у нас вот такая красивая пасочка есть. Ну что, Май, вкусно? Вроде бы вкусно. Все. Короче, сейчас мы его покормим еще раз. Это прям бонус ему. Вот берем вот такую вот маленькую колбаску. На, Май. А нам оставь хоть. Все, это последняя была собаки, А наверное. ты много ешь. Все, мы покушаем, вот там что-то крошу. Давай ты от Пасхи Пасху отойдешь, не ешь. собака. Он уже кусок колбаски уронил. Где? Вон. Ну, блин, Май, забирай Пасху от Пасхи. Блин, сейчас эти Вон, заползут, муравьи на Пасху нашу. всё. Так, ну давай тогда ты первый дегустируй колбаску одну. Давай, Ой, рыжий. я такой голодный. Ну что, как тебе? Офигенно. Ну и я съем, что бы заодно. Нормально, вкусно, классно. Пасху отмечаем в лесу на Алмазке. Май еще хочешь? Надо сочком запить. Хоть какое-то нормальное видео. Пасочка, да, Май? У нас, наверное, самые имбовые видео это сосиски и это будет. Вот, где-то утки кричат. А, вон одна. Сейчас соком попробую ее зазубить. Я-то там, наверное, вижу на камере. А, она, походу, нырнула. Ну ладно, все, давайте дальше продолжать пир на весь мир. Так, ну что следующее? Давай яички. Христос воскрес. Ну, давай сейчас тогда переключимся. Вот Дима взял яички, давай открывай. Опа. Так, ну что, выбирай, какого ты берешь бойца. Я беру
вот этого бойца. Он взял желтого бойца. Я беру вот такого синего цвет флага Так, Украины. ну-ка сюда поставь. Он поставил яйца. Давай. Шо, Христос кто воскрес! бьет? Ты, Христоска. У меня, кстати, уже потресканный. Ну, ладно. Давай ты бежишь. Что бьет? Ты. Значит, ты тогда берешь носик. Вот так. Он, кстати, до сих пор не разобрался. Ну вот, нос у тебя. Это жопа уже. Это вот носик. Ну, нос ты берешь вверх, я тебя бью. Христос Ну, воскрес! Сейчас тогда начинаем, давай. Христос воскрес! Воистину воскрес. Христос воскрес! Воистину воскрес. Христос воскрес! Воистину воскрес. Проиграл! Ну давай. Христос воскрес. Воистину воскрес! Христос воскрес. Воистину воскрес! Христос воскрес. Воистину воскрес! Стоять, жопой бей. Ну, Давай. И все у меня потрескалось. Ну я проиграл. Ну что, как? крутенько. Что, будем как-то их сейчас это ломать? Тогда давай А ты как первый. А ну давай свое. Будем как-то это разбивать. Да зачем? А как его открыть? О, Ну и все. Ну короче, сейчас он почистит и сделаем подсъемы. Так, а вот сейчас наш рыжий будет дегустировать. пушка. Май, будешь? Ой, наши мошки тут нападают на эту, на Пасху. Подожди. Давай Пасху накроем чем-нибудь. Чем Пасху можно накрыть? Сейчас, подождите, Пасху давайте полотенцем накроем. Яйцо офигенное. Так, ну что, Яичко. собаку будешь подкармливать? Пушка. И что, как? Не съел. Не съел, а он яйца ж не ест. Вот Ну, давай собака. ты тогда ешь. Паска офигенная. У нас еще, кстати, озеро стало такое голубатое. Смотрите, какое классное. Вообще. Озеро прям голубое вообще классно. Вот такой у нас вид на Пасху покушать. Это вообще класс. Это класс вообще. Еще такая вода голубая, такой оттенок голубой. Это вообще. Ну ладно, включимся, наверное, когда будем Пасху уже резать. Так, мы, короче, вот почистили вторую партию. У меня вот такое целенькое яичко. У меня плюс-минус. У него плюс-минус. Будем еще вот этими играть. Ну что, давай отведай яйца еще одного. У меня без желтка. Ты не доел, наверное, еще. А, нет. Ну, еще так. Ну что, сейчас буду дегустировать. А ну? Ну, у меня желток красный. Он реально? Да. О, Не, ну Пасха. Сейчас будем еще доходить до самого главного. колбаски еще есть. У нас уже солнце вон пошло. Ну, короче, вид вообще классный. Короче, хорошо отметили Пасху уже почти. Ну, вообще, такой вид у нас. А рыбка до сих пор лежит. Рыбка уже умерла. Ладно, не будем о плохом. Вот такой у нас вид. Это вообще бомба. Ладно, тогда сейчас будем тогда потихоньку переходить уже к порезке Пасхи. Ну что, пришло время к Пасхе! Вот такая у нас четкая Пасха. Она капец мягкая. Вы посмотрите, какая она мягкая. Это не форма прогибаться, это сама Пасха такая мягкая. Вообще. Что, Дима, будем резать? Да. Вот наш нож. Орленок. Так, куда, где мы будем резать? Так, на полотенце давай. Так, ну что, как мы режем? Так сначала... А, ну как обычно режем. Как обычно. Зачем? А как ты Ты ее снимешь, когда уже будешь есть. ну Смотри, давай. мы, значит, тогда разрежем вот так, С чтобы орешками. 4 было вот так. Ой, она такая мягкая. Он вообще режется? Да. Дима, ты режешь легко. Подожди. О! Так, ну все, нож убираем тогда. На тебе камерка. Подожди. Ой, Как? Ой, слышь, кремастая вообще. Давайте. Рыжий, ну что, ты будешь пробовать Пасху? Да. Ну, давай. Темик. Ну. Темик.
вообще офигенно. Молочную. Вкусно. Сейчас будем кушать, снимать и уже собираться. Ветер сильный. И Это офигенно. говорит, что это офигенно. Ну что, сейчас надо я попробую. Так, а теперь сейчас буду я дегустировать. Орех такой, знаешь, странный. Не, ну вообще мягкое, ну сладкое. Особенно вот это сейчас вообще сладкое с вот этим кремом, это вообще бомба. Ну ладно тогда, Будем уже заканчивать. будем сейчас перекусывать и еще Сыграем. одну партийку и мы по домам. Ну все тогда, всем гудбай. Всем года. Мы опять без микрофона, короче, мы еще раз развели костер, потому что камыры закусали. Ну что, Дима, будем сейчас играть? Да? Надо мусор сжигать. Ну что тогда, сейчас мы будем, да Дима, нет смысла. Ну что тогда, я выбираю себе бойца. У меня, да тут все разбиты, я, короче, беру синюю. Я беру желтое. Ну что тогда, Христос воскрес! ты бьешь воистину воскрес. Христос воскрес! Воистину воскрес. Христос воскрес! Воистину воскрес. Что, попасть не можешь? Что, попасть не Они, можешь? оно мягкое. Хорошо, давай. Христос воскрес, даже не сказал. Ну, короче, все, поиграли. Да короче. Сейчас будем, сейчас поедим и будем заканчивать видео. Ну что тогда, все, мы уже все съели. Сейчас будем собирать мусор, тушить костер. Не надо. А чё? И собираться. Все тогда. Сейчас тогда заберем мусор, сделаем посъемку и будем прощаться. Короче, прежде чем мы будем собирать мусор, Рыжий захотел лопнуть сачок. Давай. Все. История закончена. Ну все, тогда сейчас пойдем собирать мусор. Так, вот, собрали весь мусор. Все уже в рюкзак положили. Вот. Дима там уже свои вещи собирает в сумку. Вон наши велики. Сейчас тогда уже будем ходить. Вот, костер затушен. Все убрано тогда. Комары покусали. Ну все, тогда сейчас будем вот там наверху прощаться. Все, давайте. Так, вот мы поднялись наверх от нашего места, там где начинали. Вот наши велики уже лежат. Вот такая у нас дорожка. Ну, давайте я уже вам себя покажу сблизи. Ну все, тогда мы, короче, уже заканчиваем наш пир на весь мир. Будем уже ехать домой. Монтировать ролик. Монтировать ролик. Вот, Рыжий, давай что-нибудь поговори. Ой, уже так покушали. Время домой. Ага. Монтировать. И вот стрелять. Дима говорит, монтировать, стримы вести. Собака наша бегает. Ну, а мы тогда поехали. Ну что тогда? Всем пока. Может еще будут подъемы. Пока. Пока.